Всем салам алейкум. Так, маленькое видео хочу снять. У кого там Toyota 30-ка, 40-ка. Если на руле есть стук мелкий такой, обычно меняют все крестовину. А на самом деле здесь вот не только дело в крестовине. Бывает и вот этот штуцер, короче. Вот этот, вот отсюда шатается. Вот он. То есть крестовину, другую нижнюю крестовину менять бесполезно. И вот такой лайфхак я сделал. Вот хомутик взял, зажал, и все, и стук перестал. Так что пользуйтесь. Не надо отдавать 45 тысяч, покупать целый вал. Как бы это, чтобы этот стук пропал. Можно просто поставить вот такой хомутик, зажать его. И все нормально. Стука никакого нету. Вот, все четко. А так крестовину до этого меняли, но не я менял. Прежний хозяин менял. Он думал, что из-за крестовины. Так и причин не нашли. Я машину купил эту. Был стук на руле. А сейчас вот все четко. Стука никакого нету. Так что пользуйтесь, ребята. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем спасибо. До свидания.